довольно большую сделали, 55 на 57К модель, так и называется, 55-57К, 2640 евро. Да, обалденная. Почему обалденная? Потому что подовик, потому что большая довольно топка, и здесь сделано внутри в камне. Вам не показалось? Видите? Термобетон, возможно, надеюсь, что на нем можно готовить. И здесь закрывается механизм. Технологии, потому что вот она, красивые модели. И если мы будем сравнивать на европейском рынке, вот эта модель 4590 евро, вот это 5790. Ручка, видите, как деревянная? Здесь он вообще с подачи загнались, деревянные сделали. И здесь вставку из дерева сделали. Магнитик открыли, да. Видите, механизм на магнитике стоит. И здесь регулировка, минус-плюс. Там то же самое, красивое. Вот с этой подачи они загнались, конечно, потому что там бетонные элементы находятся внутри. Вот здесь находится бетонный элемент, здесь находится бетонный элемент. И для его пригревания именно оставляют. Смотрите, как элегантно, красиво. Она сама закрывается. Термошнурок стоит. Механизм какой красивенький. Видите? Он надежный. Видите, сейчас. Видите, как холодильничек. Очень так аккуратненько. Немножко надо гонять, но да. Вот она, Астрафлейм. И подключена сейчас. Красавица, вот как она горит. Вот она. Видите? Вот она. Вот это горение. Но это горение сейчас у него активное происходит. Пелетник чистой воды. Смотрите, насколько он красивый. Вот еще один пелетник, кругленький. Видите, здесь даже такой фирменный дизайнерский. Такая подача, регулировочка, такая плавненькая. Я просто в восторге, скажу вам так. Модель Клоун. Здесь тоже на пелетниках. Пелетников очень много, такая модель поменьше. Видим? Ага. Вот только когда они на квадраты перешли вот эти, ну все, мне они, ну как бы вот прямо не фирменный их знак. Нет, это тоже не фирменный их знак. Нет, но они есть. Поле 2.0. Вот это уже, да, вот посмотрите, насколько она. Элла. Ну смотрите, в деревянном исполнении, видите ручечку? Открывается, пилеты закидывается, резиновая манжета стоит, закрываете. Подачу контролируете, горение регулируется. Да, вот это красиво уже, видите? Просто фантастическое. Вот это где-то они сохранили стиль, ну и где-то от него ушли. Поэтому мне нравятся они. Астрафлейм именно я воспринимаю именно вот эти вот аквариумы, которые применяются. Когда я вижу вот эти элементы, я с Астрафлеймом их не могу характеризовать.